Здесь 88 нормально. 190. А, у нас проем дулся. 100 тысяч. А вот здесь у нас шпаклевка. Так, а почему? А почему? А почему? А почему? Давайте смотреть. Давайте смотреть. Ага, видимо, такие вот тут интересные дела. Интересные очень тут дела у нас. Так, хорошо, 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 но не очень. Здесь нутрянка у нас 76, а здесь нутрянка не пробивается вообще. То есть 2 миллиметра. Хорошо, давайте смотреть, что у нас под нищем днищу а под днищу у нас все тут в шумоизоляции и увидеть нам тяжело будет что-нибудь что-нибудь тяжело но в принципе можно посмотреть но вот увидеть заднюю панель что там с ней возможности не представляют непонятно непонятно что это такое здесь творится. Творится, но здесь странно, что это желтое. Обычно здесь не красится, и оно не пробивается почему-то. Если взять с этой стороны, то здесь вот такой цвет, но не покрашено. Типа такой вот напыл заводской. Здесь 28, все как надо. Интересно. Интересно что здесь происходило. Ну вот, разобралась здесь пластик. В общем, видно, что жопу тянули. Это места прихватки, когда на стапеле машина стоит. Это ее тут прихватывали и немножко вытягивали. Здесь нормально, здесь вот видно, как должно быть. Как должно быть. Здесь мы видели, как не должно быть. И видим, почему, собственно. Пойдем дальше тогда. Ага, видим вот складочку небольшую. Это при ударе в по топу фонарь подвинул немножко крыло и получилась складочка. Вот такая вот есть.